Ребят, привет, вот вторая часть. Просто тогда было 10 минут, так что продолжаем. Ксюха пытается поджечь розовую спичку. И она ее сломала. Ксюх, а что будет? Как бы нам закрыть как? Ксюх, ты чё фигней страдаешь? Поджигаем листик, Настя. Настя, у тебя больше нет больших спичек? Нет. Блин, ребят, я 8-й, уже 10-й раз палец обжигаю. А я ни разу. Да, потому что... Рот! Ну, короче, пиздец полный творится. Пиздец полный творится, ребят. Крутяга! Короче, у меня спички ломаются. Блядь. Палочка, палочка. Настя, подожди мою палочку. Сейчас. Сейчас, Ксюх, я кину. Народ, у нас розовые кончаются. Розовые кончаются. Сколько мы сюда коробков притащили? 1. Ты же хотела 1 притащить. Но притащили 2. Как 2? А, ну да, и 3. Народ, народ, народ. Вы нас слышите, народ? Слышу. Ребят, вы видели, что за фигня сейчас была? Офигела, нет. Все видно, они все видящие. Ребят, сейчас я попробую 3 спички. Как нахрен зашипит. Закаляется. Знаешь, я тоже прошу закаляться. А. Ксюх. Почему у тебя розовая? Одна осталась последняя. Ребят, мы просто нафиг скидываем туда все спички. А я поджигаю. Сейчас у нас будет костер, как в сказке 12 месяцев. Да, Ксюха? Дебилизм. Сейчас коробки сожжем. Выкидывай. Вот это. Ребят. Коробок. Короче. Осталась баба какая-то. Сейчас у нас будет супер. Что-то пока не супер. Здрасте. О, ни хрена себе. Тепло-то как. Так оно горит. Ксюха, хватит мертвые веточки кидать. Сейчас мне еще ногой это тушить. Помогать будешь. Ксюха шашлычки из веточек жарит. Точнее, из листиков. Загорелся. Так, камеру не... Я попросила камеру не палить. Они все видят, да? Надеюсь, что еще да. Ребят, короче, тут такая фигня происходит. Круто. Горячо. Обожгла. Ксюх, у меня вот это вот. Ставьте лайк за наше палево. Ставьте лайки за наше палево.
Всем, блядь, всем пофигу на нас. Осталось маленько. Осталось подать банку. Ксюха, я сама целая. Блин. Она палочку поджаривает. Ксюх, я сама. Вот так вот. Ксюх, вот так вот. Сделай вот так. Ксюха! Ксюх, подержи. Я покажу. Если я буду разрывать, она... Эта хуйня краснела. Блин, ребят, короче, мы нафиг слили все спички. Погодите, теперь надо. Ребят, посмотрите. Что за херня? Все. Не тушите ногами, огонь. Это опасно для ваших ботинок. Все, давай. Настя, у нас спичка. Спичка, шпичка, что? А мы все коробки спалили. Нет. Блин, ребят, мы все коробки спалили, а осталась спичка. Ей можно нарисовать. Ух ты, дай Настя, сюда. я напишу Настя. Какашка. Какашка, дай сюда. The end? The end? The end? Нет, ставь лайк. Ставь лайк. Ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. На наш На наш канал. И подпишитесь еще на Ксюхин канал. Только я не знаю, как ссылку оставить. Ну, на канале есть ссылка, на моем. Так что посмотрите на видосы, на ее. Всякие стопики, стоп-моушены. Блин. Ладно, пошлите отсюда. Главное, чтобы никто не понял. Теперь эпичный финал, мы пробежимся. Эпичный финал, как всегда. Мы бежим. С другой стороны, туда. Эпичный финал, как всегда. Народ, на нашем канале выходит чаще всего видео. Так что подписывайтесь. У нас чаще всего, я не видела других каналов, на которых чаще всего видео выходит. У нас они выходят каждый день. По несколько видосов. Потому что нам нехрен делать. Да, подержи камеру, я кофту завяжу. Да не снимай. Ставьте лайки, народ. Подписывайтесь на канал.